Люби, доброго дня. Сегодня у нас в студии эксперт нашего проекта, друг нашего проекта, Евгений Гамаль. Евгений Адвокат, но ну, я думаю, что ты сейчас подробнее расскажешь нам. Здравствуй. Добрый день, Ирина. Меня зовут Евгений Гамаль. Я родом из Украины. Уже почти на протяжении 30 лет живу в Германии, в Берлине. И здесь работаю адвокатом. Здорово! Сегодня мы вам расскажем о том, как правильно зарегистрировать или перерегистрировать автомобиль. Поехали! Мы с вами уже обсудили тему водительских прав. Здесь мы прикрепим ссылку на это видео. Сегодня, Евгений, давайте мы с вами рассмотрим тему автомобиля. Если человек сам приехал на автомобиле или хочет привезти сюда свой личный автомобиль, что делать, как его регистрировать и нужно ли это вообще? Тема действительно очень интересная и особо актуальная, и, конечно, стоит ее рассмотреть более детально. Если автомобиль находится на территории Германии временно, то тогда автомобиль не нужно перерегистрировать. Временным считается срок продолжительностью максимум год. Соответственно, по истечению этого года стоит вопрос о перерегистрации автомобиля. Этот срок исчисляется с момента пересечения границы. Соответственно, при перерегистрации автомобиля э, нужно будет э, указать, сообщить в компетентный орган, когда э, вы пересекли границу с автомобилем. Евгений, а что это за ведомство, в котором необходимо сделать перерегистрацию, как оно называется? По-немецки это ведомство называется либо... Э, цуласште uh -huh. uh, также говорят штрасссен и вот этот срок один год он исчисляется с момента пересечения границы абсолютно верно с момента пересечения границы причем сотрудники этого ведомства полагаются при эм, исчислении этого срока на э, достоверные показания заявителей Какие-то еще документы необходимо иметь при регистрации с собой? То есть нужно ли еще какое-то ведомство обращаться? Конечно, есть перечень документов, которые надо предоставить, чтобы перерегистрировать автомобиль. Перечень этих документов можно увидеть, зайдя на страничку компетентного ведомства. Причем в каждом регионе существует такое ведомство. То есть по месту жительства человек обращается в это так называемое «Цуласунгштеле». И вот один из документов, который потребуется, это документ э, о таможенной декларации. Что же такое эта таможенная декларация? Значит, в первую очередь, это документ, подтверждающий э, то, что вы оплатили все налоговые сборы, пошлины, э, приехав сюда э, на вашем автомобиле. И сколько может стоить растамаживание автомобиля? Это может действительно э, быть дорогостоящим процессом, но есть определенные исключения в которых это будет бесплатно. Это значит, что возможно растаможить автомобили в Германии бесплатно? Абсолютно верно, такое возможно. Для этого в первую очередь необходимо сообщить о том, что вы переносите свое обычное место жительства из Украины в Германии. И тогда в течение года вы можете бесплатно растаможить ваш автомобиль. С какого момента начинают ведомства считать этот срок? С момента вашей прописки в Германии. Евгений, значит, если мы сейчас подытожим, есть два ведомства, в которых в течение года необходимо перерегистрировать, зарегистрировать автомобиль. Это КФЦ Цуласунгштеле и таможня Цоль. И у обоих этих ведомств есть разный подход к отсчету срока этого в год. Да? да, именно так, Ирина. Для того, чтобы перерегистрировать свой автомобиль в ЦУЛАСУМШТЕЛЛЕ, вам отводится год с момента пересечения границы. При этом сотрудник этой ЦУЛАСУМШТЕЛЛЕ полагается на ваши показания. То есть вы заявляете ему, когда автомобиль въехал в Германию. Что касается таможни, соль по-немецки, то тут для того, чтобы пройти таможенный процесс, процесс растамаживания бесплатно, вам отводится также год, но год этот исчисляется с момента прописки вашей в Германии. Евгений, мы еще поговорим о том, сколько же стоит сама регистрация. Давайте сейчас коснемся вопроса, что необходимо учесть тем людям, которые приехали на автомобиле мужа или родственника. Какие есть моменты важные? Тут важно, опять же, разделять между двумя ведомствами. Если мы говорим о регистрационном органе ЦУЛАСУМШТЕЛЕ, то в случае пользования автомобиля, например, женой, а автомобиль зарегистрирован на мужа, заявляя здесь, что автомобилем будет пользоваться жена, никакой доверенности от мужа не понадобится. Автомобиль будет зарегистрирован в Германии на имя жены. В преддверии э, перерегистрации автомобиля в ЦУЛАСМШТЕЛЬ, проходя процесс оформления, растаможивания автомобиля в э, ЦОЛЬ, таможне, э, вам понадобится предъявить документы, подтверждающие, э, кто является владельцем автомобиля. И тут, вероятно, может понадобиться также доверенность от э, лица, на котором был зарегистрирован автомобиль в Украине. И я советую в таких случаях просто уточнить в таможенном органе, какая именно документация необходима. Евгений, огромное спасибо за такой подробный ответ. А сейчас рассмотрим ту тему, которая интересует большинство наших зрителей. Сколько же в итоге стоит сама перерегистрация автомобиля? Здесь, опять же, важно учесть, что э, сам процесс растамаживания автомобиля, если он производится в течение года с момента переноса обычного места жительства из Германии в Украину, то э, это оформление будет бесплатно. Мы говорим сейчас о таможенных сборах, бесплатный таможенный сбор. Касательно перерегистрации автомобиля в так называемом ЦУЛА, СОМШТЕЛЕ, все зависит от того, какая имеется документация на автомобиль. Очень часто украинские автомобили по своей техдокументации не соответствует нормам европейского законодательства. Соответственно, прежде чем перерегистрировать автомобиль в Германии, необходимо пройти так называемую развернутую техническую экспертизу. И вот как раз она может стоить, ну примерно 300-400 евро. Плюс могут быть, конечно же, дополнительные еще какие-то издержки, если понадобится еще оформление дополнительной документации. И сам процесс перерегистрации, то есть получение уже тех паспорта, номерных знаков и так далее, это тоже сборы. Но тут мы говорим уже о суммах в районе, может быть, 30-40-50 евро. Но в целом все это, конечно же, может обойтись порой даже до 1000 евро. Евгения, огромное спасибо за эту ценную информацию, за то, что вы нашли время сегодня для нас и для наших зрителей. Мы очень рады, что вы здесь. Спасибо вам. Подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на телеграм-канал Евгения Гамаля. Будьте в курсе и пометайте. Все будет доброе.